Непонятным образом команда села на свою половину, пропустила, и дальше начались во втором тайме качели, в котором больше повезло на звезде. Я думаю, это момент чисто психологический, потому что когда команда выдает 15-минутный отрезок, создает там забили и создали еще там 2-3 голевых момента, и потом вообще необъяснимо опускается на свою половину, потому что установка была как можно выше от своих ворот отодвинуть игру, прессинговать, создавать давление и по возможности забить быстрые мячи. Вот. И потом, когда в раздевалке опять поговорили, опять вроде все развернулось и начали играть в футбол. Поэтому 15, 30 минут надо разбираться. Вот если там не 30, наверное, минут 15. Потому что пропустили мяч и опять стали играть в футбол. Я думаю, это момент чисто психологического характера. Я начну с последнего. Наверное, команда готова уже менять, потому что они довольно безболезненно перешли от одной системы игры ко второй. Первую систему игры мы выбирали, исходя из тех исполнителей, которые у нас были, и анализируя соперника. Зирка последних 3-4 матча использовала 3-5-2. Естественно, доминирование этой системы на 4-2-3-1. За счет этого мы имели широкие точки, имели широкие фланги, у нас создавались моменты. Во втором тайме перестроились на 4-3-3 или 4-3-2-1, как там, моментами переходило. Только это было связано с тем, что мы хотели доминировать в центральной части поля. Я думаю, нам это удалось, но ну, говорю, стандарты. Я, походу, с в я согласен с вами. Понимаете, я променял бы хорошие эти матчи хорош, с хорошей игрой на результат на данный момент. И сейчас у нас трансфер на окно открывается, будет новое приобретение. Два месяца будет на подготовку команды. Я думаю, все будет нормально. надеетесь, на краще, так? На что? Надеетесь, на краще завершается. А, на лучшем? ну знаете, я по жизни вообще оптимист. И я понимаю, что у нас будет два месяца, ну, полтора месяца, там семь недель при сезонной подготовке, которую мы сможем, наверное, еще добавить именно в плане организации. И я надеюсь на то, что нам удастся взять игроков, которые нам необходимы по усилению. Футболисты. Да, на, на примете есть футболисты, мы разговаривали с Петром Петровичем Доминским по поводу этого приглашения этих футболистов, он дал добро, но фамилия им говорить не будет. То есть вы сами понимаете, что пока контракты не подписаны, это все беспредметный разговор. Нет, мы сначала, первый шаг, это мы рассматриваем ребят, которые из Украины, украинские исполнители. Это будет следующий этап, потому что Беларусь относится к легионерским позициям.